С Иваном Васильевичем приехали в Москву, пригнали УАЗик. Что-то у нас барахлит. Или лямбда-зонд, или мозги. За лето его покрасили. Привели его в порядок, чувство, сделали капиталку двигателя, да, раптором покрыли его. Иван Васильевич проверяет. Сделали химчистку. Чисточка. Да, химчистку сделали, чистота и порядок. Потолочек белый, все как новый УАЗик. Осталось только вот по электрике нам вопрос решить.